дорогие подписчики! Сегодня я пошла гулять по городу Новосибирску, вечернему городу Новосибирск. Смотрите, он очень красивый. Вот. Это набережная города Новосибирска. И ко мне приехали прекрасные гости Марии Кигу. Да. Раиса у нас, она откуда, Раиса? Из Башкирии, Республика Мария, Республика Башкортостан, но Восточная Марийка. А живу в Хельсинки, в Финляндии уже 10 лет. Вот так. Занимаюсь физкультурой Да. финно-угорской. Привет! Екатеринбург! Да, с Екатеринбурга, да? А кто меня знает, я думаю, знает. И прекрасная женщина Надежда, гостеприимная девушка. Мы впервые в Новосибирске, и нам очень нравится. Это Наташа.